Банк Митпекерс. Спасибо, что проводили. Хоть деньги за аренду гаража небольшие, терять их жалко. Мы ведь твой личный эскорт. Телохранители. Да, и позволь добавить. Винни, если ты сейчас скажешь, что охранять такое роскошное тело одно удовольствие, я тебе хвост узлом заряжу. О. Я ненадолго. Ха-ха, чудеса. Иногда кажется, что она умеет читать мысли. Ага, хочешь удивлю? Твои мысли прочитать нетрудно.